Ну чё, всем привет, у нас следующий день. Я аккумулятор зарядил. Вот, горит зелененькая. Ну, кто это понимает. Сейчас пойду на машину устанавливать. Смотрим, заведется. Сегодня у нас минус 25. Я думаю, должно все завестись благополучно. Вот такая вот погода сегодня у нас. Снег выпал, да, Зевс? Ну подожди, не прыгай на меня. Вот. Снег вот такой вот, как пушинка. Легкий. Ну, видимо, да. Потеплело. Ну, у нас минус 25, это точно. Сейчас, блин. Ладно. Мне нужно аккумулятор поставить. Нам все-таки на работу надо ехать. А то без денег сидеть тоже нехорошо. Ладно, сейчас его поставлю. Надеюсь, все заведется, потому что целую ночь заряжал аккумулятор. И как бы день еще. Получается, часов 15 я его точно заряжал. Так что так. Вот. Ух, снег еще падает. Вот такой у меня фонарик есть. Переносной прожектор. Вот так вот выглядит. Стоит он примерно 1200. Хватает на 8 часов работы, если в таком режиме. Вот. А в таком на 4 часа работы хватает. Я его беру для ночных потолков. Сейчас поставлю аккум. И поеду. Опа. Такс. Главное полюса не перепутать. А то я один раз перепутал, короче. У меня сгорел генератор. Ну, короче, где-то 1020 залетел. Тоже прошлой зимой. Морозы были. Вот. Видно, что аккумулятор тепленький. У него аж пар идет. Вот так вот аккумулятор ставлю. Ладно, может кому-то интересно. Сейчас кожух. Вот этот одену сверху. Все. И одеялом накрываем. Одеялом написано, что до минус 5, ой, до плюс 5 можно им пользоваться. Я, конечно, плюсовую температуру не буду пользоваться одеялом. Той зимой так вообще не пользовался. Нормально было. Все, аккумулятор поставил. Сейчас машину почищу. А, кстати, да, надо посмотреть, заводится ли она вообще. Сейчас вот отряхну немножечко. В принципе, такой снег-то тут, что тряхать-то особо не нужно. Но завести стоит. Машину открываем. Садимся. Фух, минус 22. Выжимаем сцепление. И все. Насос работает. Вроде бы запуск получается. Блин, тяжеловато, конечно. Конечно, все там замерзло. Пробуем. Блин, неужели ты сейчас не заведешься? Блин, я думаю, Всем привет!
Ну фиг ли, конечно, после таких морозов завестись. Я вообще как бы этого раньше не делал даже. Такая вот беда у нас. Не включается машина, не заводится. Что делать, не знаем пока. Как-то надо ее отогреть. Ого, смотрите, какое черное. Так, Зев, тихо, не прыгай на меня. Не-не-не. Не прыгай. Пипец. Да. Вот как работать в такую погоду? Сегодня уже потеплее, но как бы все равно прохладно. Жалко так машину вообще. Решили мы, короче, попробовать завести машину с зарядником. Отопление пронесли. Так она не заводится, блин. А ехать-то надо как-то в любом случае. Ты помощница маленькая, да, Боня? А, кстати, Тёма, не сказали по поводу одеяла? То, что с одеялом стало лучше нагреваться. Да. Помогает одеяло. Это правда. Так. О. Не хочет. Бонька, ты зачем на улицу выходишь, если тебе холодно? Не хочет. Не заводится. Зевсушка. Пробуем последний раз. Если у нас сейчас она не заводится, то мы будем доставать свечи. Прокаливать свечи будем. Потому что той зимой это помогало. Монька, подожди. Это что такое? Завелась, что ли? Или нет? Да, я не могу понять, что это такое. Боня, завелась или не завелась, непонятно. Завелась? Да? Нифига себе. А мы уже хотели свечи доставать. Нифига себе, какой он умничка. Зарядочка, наверное, немножко помогла, да? Ну, наверное, да. Мощность подала ему. Тома так не хотел свечи доставать. Ладно. Зевсушка, сейчас покормим тебя. Все, пусть прогревается. Бедненький. Зевс, отойди, пожалуйста. Отойди. Вот миска, смотри. Вот смотри, где миска. Почему миска вот здесь? А? Почему она здесь? Скажи, должна быть вот там вот. Да, я знаю, что хочешь кушать. Сейчас заехали на колонку. Надо флягу воды набрать, потому что туда, куда мы едем работать, там воды нету, вода замерзла. Придется со своей водой. Мусор-то куда? Здесь же нет мусорок, надо туда дальше ехать. Тут рядом мусорка есть? Я даже не видела.
Тёма будет покупать какие-то материалы необходимые. Сегодня, Необходимые. ну, для того, чтобы нам заштукатурить камин. Ты хочешь сегодня что, маяки поставить только, да? И сетку, да? Да нет, сетку просто наложить. Маяки-то как, раствор свежий будет. На сетку наклеить сжжем все. Только сетку сделаем? Ну да. Ну, подгрунтуем. Сейчас учиться. Вот это. Взяли вот такую ленту бумажная. По периметру, ну ладно, там сейчас не понятно. Потом покажем. Скотч покупаем, да, чтобы заклеить там все. Стены Стены не запачкать. Этот-то лучше зеленый, лучше? конечно. Он не промокает. Заказчик вот не хочет такое делать. Или это Мы думали вот типа кирпичика что-то такого делать. Он не хочет. Видите, какие еще есть. Такое вот есть. Прикольно. Тёма меня отправил искать жаростойкий клей. Хожу, вот ищу для печки. Как будто я тут в клеях разбираюсь. Вот я вот ходила, нашла. Написано для декоративной отделки печей и каминов. Термостойкий. Вот что-нибудь типа такого надо. Вот еще какая-то есть термостойкая. Вот это тоже. Кстати, недорогие мешки, по 11 рублей всего. Да? И причем плотные такие. Короче, вот этот, наверное, Штукатурка белая, термостойка. для декоративной отделки печей и каминов. Да? Нет, это штукатурка. А нам что? надо клей. Клей. Штукатурка цементная. Не то, что ли? Я уже обрадовалась, что я нашла. Плитонит. Нашли. Покупаем тогда плитонит. Клей. Плитонит тогда покупаем. Вот Правильно? этот? Да. По цене подороже берем. Почему? Получше? Я даже не разбираюсь в клеях. Ну, так как цена дороже, значит это лучше. Правильно? Или нет? Не знаю. Я не Я знаю. так полагаю. Не стали мы покупать никакой клей. Взяли вот только вот это вот. И сетку взяли. Мы сейчас купим. Да, так мы поехали в другой магазин. Будем в другом магазине брать. Потому что тут что-то Тёме не нравится. И еще надо будет грунтовку взять. Приехали в Мегу. Сейчас пойдем там клей искать. Да, вот такой магазин у нас. Видали, кстати, есть какое приспособление для переноски гипсокартонных листов. Вася. Взяли вот такой клей. Плиточный клей. Это вообще клей очень хороший. Тёма его постоянно покупает. Говорит, что лучше его возьмет. Да, с этого клея у меня плитка никогда не отваливалась. Да. Советуем. Теперь грунтовку надо. Какую будешь брать? Взяли вот такую грунтовку. Нормальный должен быть клей. Тёма вот так тащит. Да, я знаю, что флекс нормальный должен быть клей. Так что моя технология с насечками, сейчас покажу я, должна держаться. Приедем сейчас на работу. Так. Посмотрим, что там Тёма будет выдумывать с камином. Сейчас еще заедем в ленту, что-нибудь перекусить купим и поедем на левый берег. Зашли мы уже в магазин, все сходили, купили сыра, хлеба. Сейчас приедем, сделаем бутерброд, попьем чай. Сейчас заезжаем на мост, на левый берег будем переезжать. Там еще ехать где-то километров. Сколько там? 15 до 20 километров еще ехать. Не, подожди, 10. 10? 10. Нет, 10. А, сейчас засеку, кстати, 170 километров. Сейчас сколько у нас до работы. Это причем мы уже проехали, получается, от Маймакса уже где-то километров 25-30. Вот какая у нас поездка на работу получается длинная, чтобы заработать какие-то, денежки, чтобы жить. Это не всегда.
сейчас вот там надо камин делать, мы едем туда. Погода сейчас сколько? Указывает 20 градусов, но на самом деле не 20. Где-то минус 20. Нормально погода, теплая. Минус 25. Камин топится. Красота. Так тепло. Так. Мгм. Сейчас надо тогда его щеткой будет зашоркать, чтобы ребристая поверхность была. По контуру скотч проклеить тут. На потолке все закрыть, на полу клеенку постелить. Что, вытаскиваешь? Да. Все вытащим. А он еще сверху. И здесь тоже он еще. Где-то щетка-то? А, вот. Тоже. Такая вот щетка. И будем делать вот так вот. Чтобы создать шероховатую поверхность. Вот. Потом это все загрунтовываться будет. По-хорошему. И потом будет уже сетка накладываться. Вот так вот. Вот получается вот так вот, шершаво. Какой хорошенький. Как котик на ногте. Такой лапонька. Кисюнь. Зовут Рыжик. Рыжик. Такой смешной толстячок. Пошел такой. Да ну вас скажи. Да? Куда пошел? На объекты ходишь на разные, постоянно какие-то разные котики. Все обнюхивает тут. Все, обклеила по периметру скотч. Здесь тоже все заклеила. И здесь. Сейчас Тёма затыкает вот эти вот отверстия, потому что когда он начинает шкрябать здесь, все внутрь залетает. Мяу-мяу. Мяу-мяу. Я заделаю дырки, чтобы пыль-то не залетала. Делаю. Ты там ножик. Все обклеили, положили картонку посередине, клеенку, чтобы здесь ничего не запачкать, а то может раствор будет капать или грунтовка. Так, у меня кисуля моя работает. Грунтует стенки. Камин. Камин, да. Такая вот у нас работа. Вроде бы и не сложная, но в то же время ответственная. Вот, мультигрунт. Грунтовочка. Ну чё, как у тебя проходят рабочие будни? Нормально. Уже почти все прогрунтовала. Замечательно. Ну, работает нормально, я вам скажу, мужики. Так что всем желаю таких дам. Вот так вот сидишь у каминчика. Греешься. Прикольно. Сейчас он будет. Сколько? Ну, мы его сначала заштукатурим, да? Красить мы его будем потом, когда штукатурка высохнет. Так что вот так вот. Все, загрунтовала. Сейчас подсохнет. Будем накладывать сетку. Тёма сейчас собирается накладывать серпянку. Камин уже подсох. Сейчас первый слой нанесу, на него серпянку потом сверху. И потом уже приглажу серпянку клеем. В результате машине удавалось себя держать в исправном состоянии, которое не позволяло перегородить землю. При выполнении наших
С этой стороны у нас сделано. Ну, вот сегодня мы сетку эту нанесем и все. Завтра уже маяки будем вставлять. Так что так занимаемся, так сказать, укреплением, чтобы трещина не появлялась. Такого подвоха не было. Моя любимая детка решила пошпаклевать сама. Вот. Ну, малярку она делает на раз, два, три, так что для нее труда не составит зашпаклевать. Да? Она, ты, кстати, немножко слой оставляй, не назиришь. Чтобы ты оставила, и сетка втопилась в слой в этот. И, грубо говоря, заармировалась. А мы вот так вот сидим на работе. Вот каминчик уже весь почти в сетке. Сейчас его сделаем полностью. И поедем домой. Вот и все. Все сделано. Осталось сохнуть. Все, мы собираемся уже домой. Завтра снова придем. Мы приехали домой. Все, мы с Девсиком опять обнимашки. Заехали еще в магазин по пути. Давай, нам надо за огурцами в погреб сползать. Открывай. Девсунюшка. Так, Джесси, не обижай. Зевс. Джесси обижает. Зевс эту Джесси обижает. Поднюхивает, там еще стоит что-то. Сейчас полезем в погреб за огурцами. Завал тут у нас в гараже. Какой вот у нас погреб тут. Давай я посвечу, ты открывай. Вроде как погреб нормальный, не замерзает. Кстати, той зимой мы когда картошку там хранили, у нас завелась там мышь, и она всю картошку пожрала. Это просто пипец. Вы бы видели, что там было. Жалко, мы раньше не снимали. Так бы я засняла, что эта тварь сделала. А почему снег с этой стороны? Ну, это ладно. Внизу-то тепло. Просто температура такая была низкая, такие кристаллики образовались. Нифига себе. Такой вот у нас погреб. Железный, да, называется? Или как? Ну тут бочка такая, не знаю сколько кубов. Ну ты посвети. Так я вот хочу залезть. Тут опилок это, я больше не провалился. Ну, короче, вон он, железный. Вот я стою. Большой, хороший погреб. Картошка не замерзает там. Здесь там обижает Джесси опять. Давай две, чтобы пусть в холодильнике стоит. Видишь, ничего же не замерзло. Да, не замерзает, слава богу. Вот. Наше соление это вот. Да, я огурчики такие засаливала сама, первый раз вырастила этим летом. И первый раз засолила. Получились вообще очень вкусные. Я, честно, не ожидала, что так получится. Вообще очень вкусные. Смородину добавляла там. Горох-то этот, как черный перец. Горошком душистый. Какие-то листья. Листья эти. Не листья, а прутики укропа. Все, мы дома. Смотрите, вот такие огурчики. Собственного засоления. Собственного соления. Вот такие огурцы. Обалденные. Так, сейчас покажу, что купили. Сыр это у нас вот с работы мы покупали. Остался.
Так. Сухарики. Джесси. Сухарики, фишка. И такие сухарики еще. Это так, это Тёме погрызть. Майонез магнитовский. Не реклама. 49 рублей. Молоко. 26 рублей. 0,5. Так, вот эти булочки, я уже говорила про них. 12 рублей одна упаковка. Вообще, очень вкусные. Сыр вот этот вот спагетти, он стоит у нас где-то 100 рублей, но я его взяла сейчас по акции. Сколько там, 60 что ли процентов была скидка. Или 50. Ну, в общем, за 55 рублей я взяла. А так он где-то 100 с лишним стоит. Мне сейчас повезло просто. Рис обычный. 50 рублей. Тушка курицы у нас стоит 140 рублей за килограмм. Где-то рублей на 300 вытянула. Сахар, так вообще офонарели уже. 50 рублей у нас сахар. Мне кажется, это вообще ненормально. Какой-то маргарин, не знаю, взяла. Такой вот. Опс. Он 21 рубль стоит. Это так, если печенюшки какие-нибудь вдруг делать, так. Сыр, дружба, 32 рубля. Так, ну и из нормальной еды, из нормального ничего больше нет, тут только конфеты. Мы просто печенюшек не едим, я покупаю вместо печенья конфеты разные к чаю. Одни и те же надоедают, как бы, так приходится разные покупать. Взяла вот такие вот, это походу птичье молоко. Такие вот это мармеладки. Кстати, вот Тёма сказал, что вот эти конфеты нормальные. Я взяла сейчас побольше, на 300 грамм у меня вытянул пакет. А 100 грамм тут всего лишь 15 рублей. Вот этих конфеток. Вот эти, кстати, очень прикольные. Даешь молодежь. Мне нравится. Ну, не молодежь, а я так говорю. Так просто даешь. Знаешь, сейчас они тоже по акции стоят 27. Да, 27 за 100 грамм. Вот эти я ни разу не брала. Может, кто-то ел. Короче, конфеты с каким-то, скажу, баблгам, что ли? Да, баблгам. Ни разу я такие не брала. И какая-то еще взрывная карамель. Видите, внутри написано. Взрывная карамель. Надо попробовать, интересно. Ну и вот такие еще взяла Тёме сосалки. Все вместе у меня это вытянуло на 1100, что ли, как-то так. Вот это все, что я купила. А, ну без вот этого, конечно же. Это я покупала отдельно уже. Вот это вот. Вот это вот все где-то на 1100. Все, выходим. Зевсика пристегивать, пустили его домой. У нас, конечно, сегодня не холодно, блин, но он за вчерашний день, то что он дома сидел. Подождите. Заводили Зевсушку домой. Вчера целый день почти дома просидел, так. Сегодня так просился, что так жалко стало, что мы его пустили домой. Немножко посидеть. На улице сейчас вообще не холодно. Вот. По сравнению с этими днями, сейчас на улице вообще хорошо. То я выходила, у меня сразу все замерзало. Сейчас нормально. Блин, Зевс, ты чё бегаешь? Ты мне не даешь даже нормально постоять, поговорить с людьми. Играет, видите, как он веселится. На улице хорошо сейчас. Но через 2 дня у нас опять будет дубак. Опять будет минус 35. Но единственное, что радует, говорят, что последняя неделя будет мороза. И потом не будет больше холодно. Будет где-то минус 20. Очень на это надеемся. Ладно, пойду я готовить ужин. Завтра нам на работу. Завтра будем штукатурить камин. Ставить маяки. Все, всем пока.